Мужчины изменяют чаще, чем женщины. Я, Марина, всегда считала, что изменяют только мужчины. Мой Саша был идеальным, заботливый, внимательный, всегда звонил, если задерживался. Но однажды он сказал, что едет на рыбалку с друзьями на выходные. Я не подозревала ничего, пока не нашла в его машине чек из отеля в соседнем городе. 2 номера, шампанское, ужин на 2. Я позвонила подруге, и мы выследили его в соцсетях. Он был там с какой-то блондинкой, обнимал ее на фото, которое она выложила с подписью «Лучший уикенд». Месть. Я собрала его вещи, сложила их в коробки и оставила у подъезда с запиской. Рыбалка удалась? Наслаждайся свободой. Потом я отправила той девушке скриншоты наших семейных фото и сообщений, где он клялся мне в любви. Она написала мне в шоке, что он женат. Мы вместе позвонили ему, и я слышала, как он мямлит, пытаясь выкрутиться. Теперь он один, а я горжусь, что не сломалась.